В ночь с 4 на 5 июня из запрещенных минскими договоренностями орудий калибром 122 мм был обстрелян населенный пункт Николаевка, расположенный на расстоянии 7 километров от неподконтрольного украинской власти до Кучаевска. Зафиксировано 15 попаданий не только по позициям украинских военных, но и по частному сектору. Больше года мы жили спокойно. Стреляли там, за и все. Мы не боялись уже. Они, короче, а теперь так и сделали, что страшно. Дом, в котором проживает семья инвалидов, практически разрушен. В кровать хозяйки через крышу попал снаряд. По словам пресс-офицера штаба АТО Виталия Кириллова, боевики применяют на Донбассе тактику обстрелов кочующими самоходными артиллерийскими установками. По его словам, таким образом незаконные вооруженные формирования пытаются сбить с толку наблюдателей миссии ОБСЕ, так как обстрелы ведутся с разных направлений. Самые по на они на в огонь потому что окремо был нанесен, нанесен удар по позициях наших військових, и попереднее перед этим они обстреляли мирных жителей. Несмотря на постоянную угрозу жизни, местные жители разбирают завалы и пытаются наладить быт.